Отчет по 5-му дню. Вот определился стол с мойкой. Здесь рабочий будет стол. Потом камин, высота. Это уже под костер будет на нем. Ну и печка завершилась. Высота. 2 кружка. Вот эта стеночка. Вверх будет декоративно идти. Так, с этой стороны у нас что? Ну, он металл, набрал металла на перекрытие стола. И... ну, коптильня без изменений пока. Ну вот, 5 дней. Я у соседа вот там. О, я смотрю, Наташа, вот это Гришин тоже я делал. А вот это Рендин, дом, начальник курортстроя, я тоже строил. Это Богдану тоже строил этот дом. Потом, где вот тот он красивый домик, тоже я только участвовал там. Не все работы. Плитка тоже, камин. Потом вот тот дом выглядывает, что со мной не рассчитались, хозяин умер. И вот тот там рядом дом. И в этом доме работал. Ну, короче, в этом работал у Кости Грека. Вот через дорогу. Вот тот домик. Вот там мы с Даней работали. То прокурор. Не работали там. Вот такое в округе.